Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman momen detik-detik proyektilnya ditembakkan dan menghancurkan parit militer Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram pada Rabu 5 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, awak senjata anti-tank Rapier menghancurkan sekelompok infanteri angkatan bersenjata Ukraina di arah Donetsk. Awak senjata menerima data dari pengintai dengan koordinat dan secara akurat mengenai sasaran menghancurkan infanteri Ukraina. Kekalahan tersebut dicatat oleh kendaraan udara tak berawak klaim Rusia. Ledakan demi ledakan pada parit tampak jelas dalam rekaman, namun sayangnya tidak dirincikan kerugian maupun korban jiwa dari pihak Ukraina. Memasuki tahun ketiga, invasi yang melibatkan Rusia dan Ukraina masih terus berlangsung. Bukannya mereda, perang yang berlangsung sejak tahun 2022 ini justru semakin memanas. Dibuktikan pada sebuah video yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 6 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik militer Rusia meluncurkan serangan rudal ke posisi angkatan bersenjata Ukraina di wilayah Kherson. Terhitung lebih dari 5 kali rudal mematikan dilayangkan ke titik pertahanan Ukraina. Kesigapan tentara Rusia dalam menyerang mendapatkan perhatian dari warganet. Video ini viral dan dibanjiri beragam respon dari warganet. Pasukan terjun payung Ivanovo Rusia menghancurkan kendaraan udara tak berawak musuhnya di wilayah Chasiv-Yar. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 6 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik target udara ditembak jatuh oleh tembakan dari sistem rudal anti pesawat portable Verba. Tampak gesit prajurit Rusia meluncurkan serangan mematikannya dan tepat mengenai sasaran. Pesawat tak berawak Ukraina seketika jatuh dan tak tersisa apapun di sana. Hingga video ini beredar beragam komentar dituliskan warganet. Есть! Ладно, пошел за ней! Давай, давай! Lagi dan lagi peralatan militer Ukraina menjadi target penyerangan warfare Rusia di medan pertempuran. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 6 Juni 2024. Usaha tentara Ukraina untuk bersembunyi dan melindungi peralatan militernya dari pantauan Rusia untuk kesekian kalinya tak berhasil dilakukan. Tank T-64 Ukraina yang bersembunyi berhasil teridentifikasi oleh pasukan Rusia. Serangan lancet kemudian langsung diluncurkan dan memusnahkan titik target. Seperti yang terlihat dalam rekaman, video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet.
Rekaman penghancuran tank T-64BV Angkatan Bersenjata Ukraina oleh seorang prajurit Brigade ke-114 Angkatan Bersenjata Rusia, Yara Avdiivka, ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 6 Juni 2024. Untuk kesekian kalinya militer Rusia melakukan serangan brutal pada kendaraan militer musuhnya. Hanya dengan satu kali hantaman, pasukan Moskow berhasil meluluhlantahkan peralatan militer Ukraina. Seperti yang terlihat dalam rekaman, insiden ini menambah daftar panjang kerugian yang didapatkan Ukraina. С 25 по 31 мая вооруженными силами Российской Федерации нанесено 25 групповых ударов высокоточным оружием, в том числе гиперзвуковыми ракетами «Кинжал», а также беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены командные пункты, объекты военной аэродромной инфраструктуры, средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего, цеха производства и места хранения безэкипажных катеров и ударных беспилотных летательных аппаратов. Кроме того, поражены пункты временной дислокации подразделений Вооруженных сил Украины, формирований националистов и иностранных наемников. Подразделения группировки «Войск Север» в ходе ведения боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. В течение недели нанесено поражение живой силе и технике 5 бригад Вооруженных сил Украины и 2 бригад территориальной обороны, а также отражено 20 контратак противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 1740 военнослужащих, 3 танка, 9 боевых бронированных машин, 28 автомобилей, 8 боевых машин реактивных систем залпового огня «Град» и «Вампир», а также 29 орудий полевой артиллерии. Подразделения группировки «Войск Запад» в течение недели освободили населенные пункты Берестовое, Ивановка Харьковской области и продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированием 8 соединений Вооруженных сил Украины и 2 бригад Нацгвардии Украины. Отразили 11 контратак подразделений противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 2310 военнослужащих, 3 танка, 10 боевых бронированных машин, 35 автомобилей, 2 боевые машины реактивных систем залпового огня «Бастион», а также 30 орудий полевой артиллерии, в том числе 14 западного производства. В течение недели подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю и нанесли поражение живой силе и технике 12 соединений Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Северск, Острая, Красногоровка, Елизаветовка, Новый, Константиновка, Раздоловка и Часов-Яр Донецкой Народной Республики. Отразили 2 контратаки подразделений штурмовых бригад Вооруженных сил Украины и бригады территориальной обороны. За неделю на данном направлении противник потерял до 3415 военнослужащих, 4 танка, 8 боевых бронированных машин, 30 автомобилей, 25 орудий полевой артиллерии, и из них 11 иностранного производства. Уничтожены 19 полевых складов боеприпасов Вооруженных сил Украины. В течение недели подразделения группировки «Войск Центр» продолжили продвижение в глубину обороны противника, освободив населенные пункты Архангельская и Нетайлово Донецкой Народной Республики. Нанесли поражение формированием 9 соединений Вооруженных сил Украины и Национальной гвардии в районах населенных пунктов Яснобродовка, Константиновка, Евгеновка, Сокол, Розовка, Семеновка,
Новгородская и Селидово Донецкой Народной Республики. Отразили 31 контратаку штурмовых подразделений противника. За неделю на данном направлении вооруженные силы Украины потеряли до 2515 военнослужащих, танк, 15 боевых бронированных машин, в том числе 3 боевые машины пехоты Брэдли производства США, 19 автомобилей, 3 боевые машины реактивных систем залпового огня «Град», а также 51 орудие полевой артиллерии. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 2 бригад Вооруженных сил Украины, 2 соединений территориальной обороны и бригады Нацгвардии Украины. Кроме того, отражены 4 контратаки в формировании 72-й механизированной бригады Вооруженных сил Украины. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 920 военнослужащих, танк, 2 боевые бронированные машины, 33 автомобиля, боевая машина реактивная система залпового огня «Град», а также 18 орудий полевой артиллерии, из которых 5 западного производства. Подразделения группировки войск «Днепр» в течение прошедшей недели нанесли поражение живой силе и технике 2 бригад морской пехоты, 3 соединений Вооруженных сил Украины, бригады территориальной обороны и бригады Нацгвардии Украины. Противник за неделю на данном направлении потерял до 325 военнослужащих, 3 боевые бронированные машины, 24 автомобиля, 17 орудий полевой артиллерии, в том числе 3 американских гаубицы М777 производства США. Авиацией, средствами противовоздушной обороны сбито 2 самолета МиГ-29 и 2 самолета Су-27 Воздушных сил Украины, 14 оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства США, 17 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции, 6 противорадиационных ракет «Харм» производства США, 6 противокорабельных ракет «Нептун», 58 реактивных снарядов «Хаймерс» производства США, «Вампир» чешского производства и «Альха», а также 312 беспилотных летательных аппаратов. В течение недели сдались в плен 45 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 607 самолетов, 274 вертолета, 24 902 беспилотных летательных аппаратов, 524 зенитных ракетных комплекса, 16 208 танков и других боевых бронированных машин, 1325 боевых машин реактивных систем залпового огня, 9900... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.